Розкажіть, який у вас діагноз і як давно ви лікуєтесь? Доброго дня. Е, у мене рак. Рак молочної залози. Я вибачаюсь. А що ви знали чи чули раніше про свій діагноз? Знаєте, раніше я е, по чомусь думала, що онкологія це необертимй смертельний діагноз. Угу. І не піддающийся вообще якомусь ліченню або izлеченню. Ну Но... Как поняла сейчас, что все-таки еще поборемся, побороться с этим можно. Расскажите, как Вы дізналися про свой диагноз? Я в январе месяце uh -huh. я у себя нащупала уплотнение под грудью, под правой и левой uh -huh. одновременно. Uh -huh. Я как бы зафиксировала это в своей памяти, но дело в том, что не придала этому значения, потому что я подумала, что, скорее всего, это я надавила от косточками от бюстгальтера. Uh -huh. И Я продолжала своей жить обыденной жизнью, продолжала работать, не обращая на это внимания. Uh -huh. вот. Прошло время, 6 месяцев, через 6 месяцев опять uh -huh. общупала себя uh -huh. и ну, показала, что это уплотнение, оно больше. увеличилось, uh -huh. оно стало намного больше. Пошла, сделала Узи. УЗИ, стоя это не понравилось. Угу. Сразу же направление к онкологу, и угу. таким образом, онколог уже виявлял, что у меня рак. А які були перші ваші емоції та думки після постановки діагнозу? Емоції були... не, не можу їх описати, конечно, угу. Було очень страшно. Было... не понимание того, что этот диагноз является твоим, uh -huh. что что это произошло именно с тобой, это uh -huh. было неожиданно, потому что казалось, ну ты и рак это несовместимо, это uh -huh. не твое, как так? Да. Расскажите, кто зараз вас в час вашего лечения, с ваших близких поддерживает? Самая большая поддержка это моя дочь, которая 7 лет. Она очень переживает и очень заботится обо мне. Также мои друзья христиане они много для меня сделали. Соседи, бывшие сотрудники мои uh -huh. очень интересуются моей проблемой, переживают мою историю uh -huh. с этим диагнозом, дают советы. Uh -huh. В свою очередь, я очень Благодарна кожному из них. А ви своїй дочці розповіли, да, що ви хворієте? Da, пусть не всі в подробностях, але вона знає. Вона uh -huh. да, uh -huh. знає да, хімія терапія, вона беспокоїться и переживає. Uh -huh. А як в цілому змінилося ваше життя після діагнозу? В целом меняется все, меняются ценности, мировоззрение, э, все планы, как бы на будущее, они отстают немножечко уже назад, появляется mm -hmm. что-то новое, совершенно новое, новая, новая mm -hmm. жизнь. К старой уже возврата нет, потому что в старой мы приобретем этот А как бы вы описали себя вот уж сейчас? Яка вы сейчас? Знаете. Боліє более Угу. Сильніша. Сильніша. Так. Так. А ви згадували про свою доньку? А розкажіть, чи змінилися якось ваші стосунки з вашою донькою після того, як ви їй розказали, що ви хворієте? Ми ще більше стали Да. Угу. Це моя сім'я. і я, я і ана. Угу. А як ви вважаєте, чи важливо взагалі в суспільстві зараз більше говорити про рак молочної залози, аби люди були більш бізнані в цій темі? Естественно, естественно, потому что люди не наполнены этой информацией, они uh -huh. боятся походов к онкологу, они боятся даже слышать об этом диагнозе, что uh -huh. вообще неизвестен ну, то есть надо как можно больше говорить, чтобы они были насыщены информацией. Uh -huh. А что бы вы сейчас сказали тем женщинам, которые сейчас только получили такой же диагноз, как у вас? Изначально хочу сказать, девочки, верьте в Бога, верьте в себя и полностью доверяйтесь своему, своему врачу. Потому что большинство из нас, наверное, назначают себе какое-то самолечение, отменяют то, что назначил врач. Да. Врачу нужно доверять. Для этого они угу. и есть.